Наш гість Наталія Іванівна Полевікова це директор навчально-виховного комплексу номер 33 до складу якого добрий ранок. По перше, добрий до складу рані, якого вам. входить і гімназія, і початкова школа. Да, ми общем-то, стараємося те, що було нароблено до нас. Ми дуже багато уваги внимания і на виховні процеси, і на образовательні процеси, і потім стараємося. Взять все то, що нове, що є в нашій педагогіки для Іваню, на це ми е, трошки так в історію заглибились. Mm -hmm. А ми ось про майбутнє. Я знаю, що зараз у вас триває, ну чи можна так сказати, підготовка до такого е, своєрідного навчального процесу, тобто ви хочете зробити нововведення в вашій гімназії. Розкажіть, будь ласка, декілька слів про це, про, про це і взагалі про все, що цього стосується, для чого це зроблено. Вы знаете, действительно, когда достаточно долго работаешь в школе уже и имеешь определенный опыт, то, безусловно, видишь и э, те проблемы, которые возникают в процессе обучения ребенка. И, безусловно, хочешь помочь ребенку. Э, наш головной мозг ⁇ это, наверное, самое величайшее достижение Вселенной. И с ним работать нужно очень аккуратно. И вот за время своего формирования во время эволюции головной мозг четко разделяется на левую и правое полушарие, функционально разделяется. И левое полушарие наше, оно отвечает за логику, отвечает за речь, отвечает за способность к чтению. Левое полушарие делает все очень четко, все очень последовательно. А правое полушарие – это воображение, это интуиция, это творчество. Сложилось так, что наша учебная программа в основном ну, направлено на развитие левого полушария. Ну, вы вспомните свою школьную программу, да? Вот Наверное, больше всего проделать. было математики, да, языка. И отношение родителей к этому тоже немножечко, ну, на мой взгляд, неправильное. Когда ребенок приходит со школы и говорит радостно, мама, я за контрольную работу по математике получил тройку, а за музыку я получил 10 баллов, то реакция родителей, она, в общем-то, схожа. Что зачем мне твоя музыка, а вот математика, вот... Здесь ты проиграл. На самом деле мы все стремимся к гармоническому развитию ребенка. То есть одинаково должно развиваться и левое, и правое полушарие. И э, результат будет только тогда, когда они будут работать в содружестве. Для этой перспективы, какие методики вы хотите залучить? Для этой перспективы мы хотим залучить методику ⁇ это музыкально-терапевтическая педагогика ⁇ Вы знаете, все, что новое, это хорошо забытое старое. Вот в 90-х годах был, знаете, был, было сделано такое открытие. Это было, наверное, как разорвавшаяся бомба. Все стали говорить об эффекте Моцарта. Американские ученые в, Калифорни... в Калифорнии сделали такое открытие, что если студенты слушают музыку Моцарта, то повышается их КПД, их интеллект. И это действительно так это настолько сильно охватило средства массовой информации, что ученые уже начали сами волноваться. И действительно, они стали говорить о том, что это кратковременное влияние, что на определенные процессы. Но дело было сделано. И вы знаете, было очень хорошее дело сделано. Музыкой заинтересовались. И вы, и вы сами, я так понимаю, ваш заклад тогда что все поговорили, поговорили, мабуть, забули, а вы помните. В чем ну, будет полягать ваш навчальный процесс? Знаете, Як ну, будет побудовано для детей? Памятаем не только мы, а, слава Богу, памятают ученые Украины, которые занимаются этим вопросом. Которые разработали вам это? Да, да, которые разработали эту методику. Очень интересная методика. Она пробируется в городе Киеве. Вот скажите, пожалуйста, вы из детства помните песню «Дважды два да, звучит, да. <свечная>, да, и вот дважды 24 очень хорошо запоминается на уровне и сознательной деятельности, и бессознательной деятельности. То есть музыка, вот в чем особенность музыки, да, воздействие на головной мозг. Почему мы к этой проблеме сейчас с вами возвращаемся? Если каждое полушарие отвечает отдельно за свое, то музыку воспринимают они вместе. Они музыку воспринимают оба. Мені зрозуміло, ви дуже цікаво розповідаєте, але все одно е, я ж хочу, щоб ви, що ви хотите, якийсь конкретний, що, да, конкретний приклад, навели. приклад і не тільки мені, і нашим глядачам. Е, музика, музика це просто супер. Ну хтось може а, значит, подумати, що просто там в класах будуть слухати музику. А хтось може подумати, що е, якісь я не знаю, знаєте, рівняння это, это будуть даже, на музику клас вам скажу. Ви знаєте, навіть якщо б ми просто включали фонову музику. Да, это барокковская музыка, это музыка Моцарта, это музыка Чайковского. Уже было бы великолепно, потому что оно снижает уровень тревоги, все это уменьшается, и ребенок чувствует себя комфортно. Но вот эта методика, она помогает нам учебный материал изучать при помощи песен. Так. То есть, понимаете, даже математика и та проходит при помощи песен. Безусловно, это начальная школа. С 1 по 4 класс идет, это идет математика, это идет вследствие окружающий мир. Э, таким образом, дети в очень ненавязчивой форме но очень глубоко запоминают те данные, которые мы им будем давать. А если мова идет про какие-то сложные, такие предметы, как физика, химия? Ну, нет, физика, химия, мы... до, этого еще наука не дошла. Я думаю, что здесь будет помогать однозначно фоновая музыка. Вот это я думаю, что да, вот как мы говорили, эффект Моцарта студентам помогает. Вот то же самое здесь, это очень даже может быть. Скажите, будь ласка, цей захит у вас в школе, в вашем закладе, это на уровне эксперимента, или это уже будет на постоянной основе... Э... Ну, вы понимаете, эксперименты постинная форма, это эксперимент, плавно переходит в постиную основу, если ну, э, будут да. положительные результаты. Я думаю, что результаты будут, потому что работают школы Киева, 34-я гимназия работает Киевская, имеет очень хорошие результаты. Я думаю, что будут они у уже... Зацеем методику, так? За цей методику, да. Скажите, уже, бы, она... Ласка, а, ну, раз, не пребываю. Э, она очень хорошо оснащена, потому что есть книга, есть э, диск. То есть звучит музыка, идет текст, и ребенок может еще и глазками читать. Если он в первом классе еще не умеет читать, значит, он просто слушает. То есть, понимаете, задействовано сразу несколько центров головного мозга, о чем я говорила в начале, да, идет интеграция, и поэтому будет однозначный результат. И эти дети, они более свободны, они менее закрепощены, у них нет чувства и Все это И, в том, и может, меньше, так? Однозначно. Работает же два большой. Скажите, будь ласка, вот самое для втелания этого проекта, вам чи не знадобилось оновить свой коллектив, свой штат? Может кого-то переквалифицировать? Вы знаете, нет. В чем прелесть этого проекта? Интегрированный проект. То есть может работать учитель начальных классов. Вот он работает с детьми, у нас достаточно сильный коллектив. Поэтому учителя справятся с этой задачей. Единственное, что это оснащение кабинетов. Все. То есть, да, мы DVD-проигрыватели, вот это мы все сделали, все приобрели для того, чтобы ребенок мог видеть, слышать, и если он умеет уже, то и прочитать. А какие виды губки батьки? Положительные. Родителям Там, это где уже в э, ну и у нас мы же тоже работаем уже с февраля месяца да. и родителям это тоже очень нравится потому что дети напевают эти песни и повторяю еще раз э, вот э, ученые которые говорили про эффект Моцарта они говорили о кратковременной памяти но если это повторяется все то это все переходит в долговременную память что замечательно и ребенку не надо например сидеть и думать для того, чтобы 9 прибавить 3, нужно перейти через десяток, потом добавить 2. Он автоматически запоминает, 9 плюс 3 будет 12. Ему все это передастся в музыкальную форму. Скажите, за рахунок цих нововведений не постраждают какие-то другие предметы? Чи не скоротится их не программа? Нет, это же идет интегрировано. Наоборот. Вы знаете, что вот мы у младших классах обязательно идет в течение урока, обязательно делаем маленький перерыв, и мы называем это валяо-паузой, для того, чтобы дети расслабились, немножко отдохнули. Мы писали, мы да. Писали. Вы о, видите, вы замечательно все помните. Школя вот все в, школе. в школе. Прекрасно. То есть можно использовать разные моменты. А вот этот проект, он позволяет, наоборот, сократить учебную часть урока и дать больше времени для развития. То есть вот мы писали, мы писали, мы будем успевать делать. Это все нормально, это все входит в эти 45 или в 35 первых классов. Останье в меня питание. Это у вас будут специализованные э, классы? чьи Чи взагалі вся, вся початкова школа? мы постараемся пойти на всю початковую школу. Я думаю, что это не будет специализованные классы.